Первые 20 минут мне это нормально. Птички, грибочки, я даже сторис записывала. Потом ко мне выходит этот тип. Уже подозрительно. Куда ты идешь? Ребят, это вообще норм вопросы или я в хорроре? Ладно, может, я накручиваю? Может, он просто странный, как 90% людей? Ну, типа, он же не сказал ничего плохого, но он идет за мной уже 5 минут. Стоп, а где он? Я красная шапочка, блу.